Я просил 9 июня штурмовать Мариуполь, дать разрешение. 11 июля не 10, 10 не просил. Июня, да, не давали. 12 июня не давали абсолютно. То есть, но ну, уже началось брожение, я уже добился до самых киевских верхов, я уже тут, тут достучался действительно вот до полторака, там, до непосредственно до Турчинова и так далее. Я им говорил, что вы, ну, беду делаете сейчас, да. Знаете, чего не давать Садился контрразведчик СБУ который рассказывал, что там 300 чеченцев. Они залегли на матрасы. Это греческая, это приманка. Вы зайдете, это будет новогодний штурм Грозного. Вы зайдете, вы, вы требуете, чтобы мы еще дали бронетехнику, армию, и там всех положат. Это будет новый Грозный, это будет катастрофа. Откуда эти безумные сведения? Я думаю, что эти безумные сведения, это, знаете, один однокурсник, который служит в ФСБ, позвонил второму однокурснику, который служит в СБУ, Натрусил ему, либо просто-напросто воспользовался сочувствием.